озера. Ну, у нас 25 тысяч озер, между прочим, в нашем регионе. А у нас одно море, которое все ваши 25 тысяч озер А у просто... нас разные озера. А море, оно одно большое. А у вас там ракушек нету. Все, проиграла. Подумаешь, ракушки, зато Вот. у нас куча чистых озер. Морские камешки там, медузки всякие плавают. Запах, знаешь, какой от моря интересный?